что я нас успокою, что мы вернемся назад. Пожалуйста. Я могу еще да, раз. Да, еще да, раз могу вам одну вещь Я могу задекорировать то, что мы приведем да. в порядок, да. где будет место на андреевске. И для малого бизнеса, для среднего бизнеса, для торговли, для сувениров. Потому что без сувениров здесь логичная вещь. Но мы хотим это систематизировать привести в порядок. И в том числе мы будем спрашивать ваше мнение, мы будем спрашивать громадский у нас демократия. Мы, да, мы, как раз рады, что у нас демократия, но сейчас все это Я э, под хочу под да. вопросом. такой миг, который у нас сейчас есть, она такой миг, точно не будет. Это вот Шанхай, там. Шанхай, Можешься это на Андрейском спуске. И... У нас да. более-менее красиво. Да. Андрей, ты мне не мешаешь, со мной общается. Да, вот он постоянно приходит да. и мешает. Да. Да. Мы, мы, кстати, он он мы, под этой да. стеной стоим, более-менее красиво. Но мы нам с всего к... начинать будем всего поэтому я вас очень прошу. Нужно оттуда потихонечку съехать. Туда? Если бы у нас были дозволы, мы бы это спокойно это ушли рек... и вернулись. Александра бы. Ну, так у нас нет мы не Вот сюда, Виталий Владимирович сделал лучше сюда вот сюда, не да, сюда Владис, сюда, сюда, есть, Золик, это не Здесь мы не мы не Насколько, нет, насколько, насколько, нет. насколько но, я но знаю, если, было... Давайте, давайте так, по-человечески. я очень уважаю всех, кто здесь живет. согласитесь, с Владимирской улицы парадный вход исторический музей закрыт ларьками. В каком Европе? Нет, лестница должна быть расчищена. Это даже не обсуждается. Это даже да. Так? Все остальное мы в геологии находимся. Да. Мы определили да. да. с вами примерно локацию, мы где мы оно может находиться. Оно все есть. И... И единственное, что распоряжение мы было не подписано. подписано. по нам не было подписано. подписано. Да теперь мы еще должны взять. Да. Это все убрать. нам нужно да. деревья сажать. Вы там торгуйте, а да. мы сейчас мы да. вернем территорию. Это мы с вами лично разговариваем. И мы вернемся назад. Я уже услышала, что мы там это пообещали. Кроме лестницы. Кроме лестницы. Почему сад, у белоголовца на сцене появилась наш Это тоже нас нервирует. Потому Как незаконные? Не Нам Виталий Кличко лично обещал, я что я все будет прозорно и будет дозорно. У вас Потому что его распоряжение не было выполнено, а был просто саботаж администрации. не ну, если что-то мы будем... Смотрите, да, да, первое. первое. Это сказали, первое. Да. А, да. Когда мы будем приводить... Мы до, дойдем до Андреевского уже полностью. Мы такие систематизируем. Привлекательность Андреевского, это логично. Когда да. там есть да. а, а, сувенирные да. продукции. Да. Это да, однозначно придется, будет. Но нам необходимо да, будет. будет. Да, будет. Да. То есть, да. До сегодняшнего, нет, до сегодняшнего да. дня у нас еще так концепта так нет. нет. Поэтому не имеет смысла сейчас дать... Э, У Я вас успокою. Не волнуйтесь. Не знаю, не Не волнуйтесь, Я еще хочу вас попросить, чтобы вы нас как-то защитили от такого архитектора, молодого Демина. Он разработал концепцию лавочек-трансформеров. Мы стоим более красиво, чем адыгейские У нас есть миллионок, у нас более-менее Другой вопрос, что нам надо там крыши поменять, как-то красивее сделать. Да, мы на это согласны. Но Йомин как-то на нас давит, и все его почему-то слушают.

А вы да, уверены, что чековская администрация саботирует? Вот вы знаете, Но, вы, знаете что? вы знаете, о чем Хорошо, скажите, почему у него... Хорошо, ботировать? я саботирую, я саботирую. Скажите, ну, а скрытый, я саботирую. Подождите, давайте, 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 почему вы